Мой Вятка Электрон почти готов. Больше я не буду завязывать с ним какие-то истории. Но этот процесс меня уже не особо увлекает. Вчера он проездил целый день. Мы накатали с подрастающим кроссменом, наверное, километров 70. В основном это была грунтовка, бездорожье, подъемы, спуски. Все те, которые я уже миллион раз объезжал на формате эндуро. Так он справился, за исключением некоторых, опять же, моментов. Вывез все абсолютно. Я поставил спереди все-таки какие-то китайские амортизаторы, искал что-то проще, полайтовее. В итоге пришлось переварить крепление, чему я не очень рад. Я, наверное, поторопился. Они слишком мягкие. И на таком средне пересеченном треке это перебор. Ну, они просто складываются до упора и отбивают по рулю. А задний амортизатор у меня также остался, тут еще китайский. Он тоже никакой, он еще расходился и стал такой супер плавный. По асфальту это может быть даже неплохо. Тормоза китайские, которые сконструированы на этом двигателе, меня не устраивают. Я буду думать, что с ними делать. Перед тормоза родные отлично работают, поэтому с ходовкой я еще буду это дорабатывать. И мне осталось лючок это покрасить, я не знаю, что с ним делать, он мне как бы не нужен. И мне с днем так и не удалось ничего думать, у меня сейчас нет времени на это. Я собираюсь выварить какой-то подрамник как бы под него, шить его фанерой и просто отдать на обтяжку. Сиденье будет или серое, или черное, скорее черное, а может быть черно-серое, я еще подумаю. Руль полноценный, нормальный, себя оправдывает, очень удобно управлять. Ну и мне может быть привычный. Сам загиб руля, размер его был какой-то, я не знаю, детский. Теперь взрослый. Курок какой-то ижовский. Теперь работают поворотники. Работает фара. Работает стоп-сигнал. Вся нужная электро работает. Выключаются габариты. Ключ я тоже оставил. Я связал его с этим китайским коммутатором, чтобы это все функционировало. Кнопка Kill Switch и стакер. Еще я на нем какое-то время проходил обкатку, не знаю, сколько по километражу. Он по ходу всего этого вел себя все лучше, все предсказуемее. Видимо, там колодки вариаторы притирались, сам ремень набивал свою эту зеркальную часть. Ну и он сейчас такой, я разогнал его 90 км в час, он это делает только по прямой. Он, похоже, еще бы пошел, но это для него вообще край, я не знаю. На спидометре у него 120 километров, я не знаю, ездил ли он столько когда-нибудь. Нет, конечно, не ездил. Заводится со стартера электронного, с кика вообще легко. А так, в общем, он отлично сложился, отлично едет, он нормально выглядит. А теперь это Электрон 2021. Я думаю, что его реконструкция неплохо себе удалась. Может быть, по прошествии какого-то времени кого-то еще эта тема зацепит. Таких мопедов живет в нашей стране гораздо больше. Они не должны исчезать. Вот мой уже не исчез. Так вот, подытожу. Мопед готов. Я это делал ни в коем случае не для продажи. Это делал только для собственного владения. Планирую продолжить. У меня есть еще как минимум пара проектов, и один из них буду развивать. А на нем мы просто будем гонять и наслаждаться. Всем привет!